Прошел первый этап, мы, как всегда, в этот момент уже четвертый год подряд очень сильно волнуемся, потому что только представитель компании Deloitte, а если точнее, то в данном случае управляющий партнер, которого я сейчас приглашу на сцену знает результаты и передаст мне конверты, и я буду оглашать пятерки номинанты во всех номинациях. Год, безусловно, 2014 был очень сложный. Я напомню, что календарный год юный идет с 1 ноября 2013 года по 31 октября 2014 года. Вот, собственно, в ноябре было голосование, потом был подсчет голосов, и теперь компании Deloitte уже все известно, а теперь станет известно и нам. Год очень сложный, мы пережили с вами, но честно говоря, радует то, что наши украинские музыканты все-таки творили. И творили много интересной и разноплановой музыки, чем помогали, безусловно, украинскому народу пережить один из, наверное, самых сложных годов в истории украинской независимой страны. Я приглашаю на сцену управляющего партнера аудиторской консалтинговой компании Deloitte. Ваши аплодисменты, Андрей Булов. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа, я рад вас приветствовать и рад тому, что мы являемся партнерами а, премии «Юни». Вы Знаете, это уже четвертый год, и, наверное, можно подводить какие-то промежуточные итоги. Я помню, когда все это начиналось четыре года назад, мы говорили о том, что Грэмми это есть ну, некий такой, скажем, бенчмарк, да, то есть то, на что ориентир, да, то есть, на который мы равняемся. Наверное, по прошествии уже... Трех лет можно сказать, что, наверное, время движется в правильном направлении. У меня в руках находятся конверты, в них результаты, в них находятся номинанты, и я предлагаю не затягивать и переходить уже непосредственно к объявлению. Мы начинаем с наикращего выканация и я буду передавать конверты. Паша, и он будет объявлять. Павел, пожалуйста. Волнительно так. У нас экраны к тому же развешены. Ну, во-первых, я буду объявлять, я думаю, вы все услышали. Если что, будет подкреплено все на экранах, которые есть в зале. Итак, наикращие выконались. Я напомню, что всегда по традиции номинанты все подаются в алфавитном порядке. Правильно, Андрей? Начиная в английский, а потом... А потом уже идет украинский. Ну, по классике, да. Итак, номинанты номинации «Найкращий выконавец». Монатик. Арсен Герзоян. Виталий Козловский. Иван Дорн. Макс Барский. Следующая номинация – это «Найкращий Передаю конверт, должен сказать одно слово о том, что в этой номинации будет шесть ну, претендентов. Почему 6? Потому время, что чуть -чуть не и пятый, и шестой претенденты набрали одинаковое количество баллов жюри, поэтому в этой номинации будет включено 6 номинантов. Итак. Номинанты. Алоис. Алеша. Джамала <плодисмент> Лобода Ирина Билок <плодисмент> Тина Кары. Следующая номинация Найкращий гурт Лучшая группа Здесь пять, да? Здесь пять Дзидзю <плодисмент> The Hard Kiss Антитила <плодица> Неангелы Скрябин Найкращий композитор <плодица> Композиторский дуэт Валерия Бебко и Юлия Санина <плодица> Иван Дорн Костянтин Меладзе Олексій Потапенко, Руслан Квіндер. Найкращий автор слів. Да, да, Андрій Кузьменко. Олексій Потапенко. Світлана Лобода, Світлана Тарабарова, а, Сусана Джамалад. Джамала, Дин... Джамала, простите, сам. Я не могу никак произнести твою фамилию. Джамаладинова. Следующая номинация – «Наикращая песня». И тут тоже должен сказать пару слов. В этой номинации будет семь претендентов. Опять-таки, пятое, шестое и седьмое место набрали одинаковое количество голосов жюри. Алёша Безоружная. Лобода, «Город по запретам». Хардкис, «Стоунс». Ани Лорак, «Медленно». Виагра, «Перемирие». Злата Огневич, «Pray for Ukraine». И Тина Кароль, «Мы не останемся друзьями». Всем номинантов на лучшую песню. Найкращий альбом. Джамала, «Дякую». Hard Kiss, Stones and Honey Брати Made in Ukraine Ірина Билак Рассвет. Тіна Карель, помню. Найкращий видеоклип. Валерій Бабко за кліп Хард Stones Володимир Шкаревський за кліп П'янобой – Родина. Володимир Шкаревский, Виктор Придувалов за клип Океанельзы «Стена». Нателла Крапивина за клип «Лобода и Эмин» «Смотришь в небо». И Хирдрек Маасик за клип «Тина Кароль «Мы не останемся друзьями». Следующая номинация «Найкращий дуэт». Казаки и Та Харкис. Прабхадата Эмин, Виагра Тавахтанг, Виталий Козловский та Юлия Думанська и Иван Дорн та Крафтс и Диджей Инсама. И открытие року. Открытие року. Мозги. Он лука. Артем Мех, Клей Угрюмова, Надия Грановска. Ну вот, собственно, мы знаем все пятерки после первого тура голосования жюри. Далее будет второй тур, Он начнется после новогодних праздников, когда э, все члены жюри получат новые бюллетени. С водяными знаками будут заполнять и далее передавать их компании Deloitte И только лишь 25 марта в среду на церемонии награждения юна во дворце Украины мы с вами узнаем, кто получит статуэтки, заветные за успехи 2014 года. Всем большое спасибо, хорошего вечера, общаемся. Спасибо.